говоря, сказать за... Вот, вот прекрасно. Вот и вам. Да, вот зачем нужен Беседин был. Но то мне кажется, тактическая ошибка немножко у центральных защитников. 1-0. Динамо выходит вперед. И Артем беседина забивает снова за Динамо. Цей футболист мире реализовывать такие моменты. И головой он не дает шансов голкиперу зауре Махарадзе врятувати свою команду. Микола Морозюк. Я, я, я же говорю о том, что посмотрите, откуда он давал передачу. Он практически стоял на линии штрафной, если брать его. штрафной. Давайте посмотрим. Вот он, как правый нападающий, но вот, правый защитник, правильно, как и Иль... Вот смотрите. Вот. Передача просто идеальная. Не разобрались три игрока. Гришко, Алае и Гашкадери они троем побежали на Ермоленко. Ну, Илой он встречал э, биле штрафного майданчика Беседина, але Ближе, добігал, ближе был там Гришко, мне кажется. Он второй центральный, он обязан был смотреть. Вот, ну, он... вбегал. Просто. Не, в... не, не, не. Наверное, ну, и передача от Микола Морозюка. Но он, мабуть, из тех фланговых захисников, которые... Які...